Еще в Древней Руси, задолго до появления лекарств, этим средством лечили кашель, простудные и вирусные заболевания. Оно успокаивает сухой кашель, помогает выведению вязкой мокроты из бронхов, да и к тому же мощно повышает иммунитет, улучшает пищеварение и выводит даже плохой холестерин. Средство быстро в приготовлении, не требует больших денежных затрат и состоит всего из 2 ингредиентов, подходит как взрослым, так и детям с 1 года. Итак, нам нужна 1 средняя луковица. Нарезаем ее мелким кубиком, помещаем в стеклянную банку. К луку добавляем столовую ложку с горкой меда натурального. Мед с луком тщательно перемешаем и немного помнем, чтобы он быстрее пустил сок. Банку накрываем плотной крышкой и оставляем на несколько часов. Через 3 часа полученный сок процеживаем и принимаем по столовой ложке каждые 2 часа для взрослых и по 1 чайной ложечке для дошкольников. Ну а детям до года этот сироп не подходит.